Значение, польза и этикет чихания в исламе. Что такое чихание? Чихание – это естественный процесс очищения организма, который помогает избавиться от микробов, пыли и раздражителей в носу. В исламе оно рассматривается как милость от Аллаха. Пророк Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Аллах любит чихание и не любит зевоту». Польза чихания в том, что оно очищает дыхательные пути, защищает организм от вирусов и бактерий, улучшает кровообращение, освежает и бодрит. Этикет чихания в исламе. Что нужно говорить после чихания? Чихнувший говорит «Альхамдулиллах», «Хвала Аллаху», а услышавший говорит «Ярхамукаллах», «Да помилует тебя Аллах». Чихнувший в ответ «Яхдикум Аллах ва юслиху бальякум», «Пусть Аллах наставит вас и исправит ваше состояние». Если человек чихнул 3 раза подряд или больше, это признак болезни. Окружающие могут сказать «Афакаллах», «Пусть Аллах исцелит тебя». Сунна при чихании. Нужно прикрывать рот рукой или тканью. Не надо чихать громко. И надо благодарить Аллаха за милость. И самое главное, не забудьте говорить «Альхамдулиллах», «Хвала Аллаху» после чихания. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.